А я вас Привет, знаю. Привет, Да? Да. Привет. Прикольно. Привет. Давайте мы уже сыграем с вами. А у меня никого не В ролевые да, игры. У меня, у меня тоже. В ролевые игры тоже можно. вот. А ты знаешь, кто все, это? Да? Кто? А я знаю. Хай расскажи. Блогер. А ну-ка расскажи, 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 кто же, кто же, кто же я. Кто же я. Роз... я ей потом наедине расскажу. А вы, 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 подружки, да? Мы кумовья. А, вы, ку, вы, кума и кума, да? Да. Я понял, кто кого крестил, Да, мы кум и кума. Я, я кума. Ты крестила. Я понял. Слышь, девчонки, что сегодня, сегодня же день влюбленных, что вообще думаете сегодня, как двигаться? А думала, что ты нас поздравишь. Девчонки, поздравляю вас с днем влюбленных. Спасибо. Хочу вам поздравить, чтобы вы любили и были любимыми, так сказать, понял? Чтобы, знаешь, как-то говорят, чтобы хуй по пизде бродил. Ну, то есть, все было четко. Куматься твой человек просто. Спасибо. Слышите, ну так а что вы сегодня будете делать вообще? Ну как, есть у вас закоханные там, что вам подарили, например, сегодня? А если мы скажем, что ничего? Ничего, а как это ничего? Как это так? Ну, вроде неплохие, вроде симпатичные, блядь, вроде неплохие, почему так? Ну как-то так. Как-то так, да? Да. Какие планы на сегодня на субботу? Отдыхать. Чисто отдыхать будете по-домашнему или водить куда-то висеть. Так, какие висеть. Мы уже Нет. старый клуб, чтобы висеть. Да. Вы да, ну, не гоните, неплохо выглядеть. А вы вообще откуда? С Украины. С ну Киев. понятно. Как... Киев. Киева тоже. Тоже. Я не. А ну а, а, я не... а я центр Украины. Ты знаешь, где центр Украины? Харьков. Жопа твоя, волосата. У меня, кстати, жопа, ебать, не волосата. Я сам светловолосый, понял. У меня жопа не волосата. Ну, и Харьков, ну серьезно. Черкасы. Ой, блядь! Блядь себе. Ого, Можно я тебе. Вы... Я понял. И долго вы здесь, и давно вообще в этом, в этом шоу-бизнесе. Именно в батлах нет. Именно в батлах недавно вы начали, правильно, двигаться? Да. А так вы проститутки. А так вы проститутки. Сколько ж часочек стоит отдохнуть? А? Еще раз, я не почула. Сколько ж часочек стоит отдохнуть? Бой, Руся что-то такие таны открывает. Да и Руся же там, блядь, на язык развязывается просто, когда его на симпатичного мальчика, Девчонки, понимаешь? подождите, пацаны подлетели на кольцевиках. Скажи Спасибо пацанам, когда там успокоятся. Ребята, Скажи... от души, братан. Милитари, спасибо большое. Жека Намывский, от души. А то вы не девчон... можете, я знаю. Ну так а что ты, а что... Шо... Ух ты, блядь. Милитари! Ж... Спасибо за лайки. Девчонки, прикиньте, какая святую она как получила. Как прийти нам что-то подарить? Ну, хотя бы по можешь... букетику цветов. По букетике цветов Конечно. хотя бы. По одной, несчастной розе. Мы богатые. спасибо большое тебе за поддержку. Дядь, от души огромное спасибо. Закрыл целюху, брат. От души тебе. Спасибо большое. Что-нибудь, подожди. У меня что, твои пришли? Конечно, конечно, конечно. спасибо. Спасибо. Да, конечно, команда в тебе супер. Супер команда у нас. Девчонки, скажите, пожалуйста, расскажите вашу историю, как вы непосредственно пришли к вот этим вот моментам? А потому что, что не было чем заняться, понимаешь? А работаете где-то еще нет? Я в декрете. В декрете ты. Кто у тебя? Девчонка, хлопчик? У меня четверо. Не гони. Серьезно? Серьезно? Да. Слушай, молодец. мальчик потапай, пожалуйста. Ты большая молодец. русь, а у тебя что там? У меня тоже четверо и двое внуков. Где-то подозреваю, что вы мне пиздите, да? Нет. Можешь зайти на старинку и подивиться. Молодцы, молодцы. Такой, короче, по домашнему. Работать нечего, так вы дома суетитесь, хоботитесь, я понял. нужно. Курочки, да. Муж рванет трусы, вот это все у нас по домашнему. Ну, это все это по домашнему присутствует. Кажется, рванет трусы. Я понял. А скажите, пожалуйста, как вы считаете, что нужно сделать, чтобы зацепить, например, дарителя какого-то? Ну, как, как, как вы как вы это вот смотрите? Смотрите, тут, тут, тут есть люди, которые поддерживают людей. Что нужно делать для того, чтобы вас поддержали, как вы считаете? Ну, мне кажется, человек сам выбирает поддерживать не, его. Нет, или да, нет. Хорошо, как, как, как влюбить в себя зрителя? Да фиг я знаю, как его влюбить. Его Непонятно, да. Нет, никакой конкретики нет, не было. Спрашивай, Понимаешь, спрашивай, они сначала любят, проказу. а потом нет. Про козу расскажи. Про козу. Короче, я же раньше играл на желание, вы поняли? Здесь, в баттлах. Ну. Вот. И мне, короче, загадали желание, чтобы я э, привел домой козу. Я привел домой козу настоящую. Потом, когда я ее отвозил, положил ее себе. У меня, у меня аудио была от третья, я ее положил назад на заднее сиденье. И, короче, весу Она уже никакая была, видать, устала, понял. я Ей сено не взял похавать. Вот. И мне загадывают желание, чтобы я эту козу, бать, нахуй, подпалил, прикинь. И ты что, а? ей подпалил? Ну, извини меня, бать, я играл на желание, у меня была репутация. Капец. И все, ебать, я бензина плеснул на нее, понял немножечко. Спичку, она вспыхнула, хрипела, чавкала капитально, блядь, прыгала, сука, пиздец. Ну и вот так вот тут, вот, видишь. Ребят, милитари, спасибо большое, все подписку на милитари, спасибо большое, братанчик, от души тебе за поддержку. Да. Понял? Вот так вот. Оргазм. И вот этим... Пожалуйста. а? <laughs> Бля, я подпишу тебя, сука, хоть стой, хоть падай. Ребята, она милитарий поставил сундук, на, ты гонишь, конечно, <laughs> ты гонишь. Ой-ой-ой, милитари. <laughs> От души, дядь, спасибо большое. Ребят, милитари поставил сундук на 909 монет. Милитари, огромное спасибо за поддержку трансляции, спасибо большое за поддержку, братан, на души. Ты гонишь, ребята, ну это рофу. вы же гоните. Спасибо. Слышишь? Спасибо за спасибо большое. Девчонки, так что думаете делать вообще в дальнейшем? Сегодня, например. Чисто по-домашнему, Чикаго. Да, будем пить вино. Будете пить вино? Конечно. Здесь, в стриме или в коллективе каком-то? Еще не придумали. Айскрим, привет. Еще не придумали. Я понял. А ты, Руська, работаешь где-то, Манюня? Манюня, ты работаешь? А, а ну, расскажи. Я дома. И дома чисто, по-домашнему, да? Я же говорю, внуки поросят одеты <как> рваные трусы. Внуки, внуки поросят я понял. Я понял, ну прикольно, прикольно. Ну вам без нравится, пу, пу пу Вам здесь нравится вообще, ну, находиться? А почему нет? Почему нет? Мы ну, познакомились с ребятами какими-то, с людьми вообще, Конечно. в принципе, правильно? сто процентов, сто процентов. То ли сидеть в одной в хате, правильно, то ли выйти пообщаться. Ну, время сейчас такое, то понятно. Общение Баня. всегда хорошо. Общение всегда хорошо, чтобы немножко разгружать свою баню, правильно? <свят> Конечно. Ну, кого-кого, ну тебя точно не думала у нас на батле побачить. А чего нет? Аргазм <свят> тебе передает, что он тебя любит, ты крутой чувак. Так а ему зайдет, скажи. Аргазм, <свят> тебе... спасибо большое. <свят> я понял, <свят> девчата, <свят> я понял. А, да, у меня же, вон мне подсказывает. у меня уже тут и бывшие есть. И кто у меня еще есть, Кирилл? И бывшие и мужьявные есть в ТикТоке. И короче, а половину ТикТока а... она не помнит. Так что... Девчонки, Ну вы я так понимаю, вы так вы замужем. Мама, да. мама, можно? Да, все замужем, Можете. я понял. Я понял. Прикольно, прикольно. Заходим все. в ТикТок, все все холостые. Понимаешь? В ТикТоке у нас все холостые. А, и, вы в ТикТоке холостые непосредственно. Конечно. Правильно. Да правильно, у меня правда. и в ТикТоке уже три мужа есть. Я а вообще целка, я вообще девственница, понимаешь, самка богомола. Нормально, нормально. А что такое целка? Кто? А? Настя, привет, потапай, пожалуйста. А, нихуя себе, блядь. Что ж ты время проебываешь, ебать? Лучшие свои годы жизни, ебать, ты. Ничего. Не себе, блядь. Я не могу пожалуйста. Дядя, огромное спасибо тебе от души. Сюда, X5, x Красота, какова красота. Спасибо большое. Милитари поэт, братан, от души тебе за поддержку. Огромное спасибо тебе, дядя. Спасибо большое. Ты такого найти, хлопца, чтобы так вот подарки дарим, а? Ну смотри, есть, ты же в частном доме живешь. Я думаю, он так не делает. А? Я в частном доме живу, да. В частном доме живу. Звук, ребята, что мне... Камилус, выключи звук, пожалуйста. Меня не слышно? Слышно. Часно, какая... Слышно. Всё. Малу, пусть Мала, выключи звук. Сколько вы времени здесь находитесь в ТикТоке конкретно? В ТикТоке? Ну, вот. ну нет, нет, имеется в виду... От... Сколько? Лет пять. Нихуевый результат за пять лет я добилась, если честно, я Русь. Ну, конечно. <ріст> так мы вот. Вот смотри. Не, я, ты... я да. допустим, три года в ТикТоке, да? да. Но ну, типа я не виходила на стріми, ну я, я ні з ким не спілкувалась. Я просто знімала відео, ну, типу. Я понял. А от на протяжении полугода мы выходим на стріми. Но мы тоже ти... в батли не играли. Мы не общались с чужими людьми, потому что нам було це не цікасно. То есть, а Ну, с людьми мы начали общаться, с, ну, с другими, кто там заходил, ну, не так столь давно. Понимаешь? Я понял. Скажи, ну вот время, вот, вы, вот сегодня вы вышли, сколько вы часов будете находиться в эфире? я не знаю. Ну, вообще, как правило, сколько примерно вы сидите? Час, два. Час, ну... два, да? да, да. Как-то так. Вот, да, ребят, вот это, это же когда на тот момент, когда ж на желание я играл, на тот же момент вот такая ситуация была, понял? Это меня сфотка, да, это, это на стриме сделали, скриншот сделали на стриме, понял? Это же моя, вот татуровка моя, понял? А вот вот... Ну блядь, ну ты ж подожди, ну мы ж курицы правильно? Мы ж курицы А если бы ты этого не сделал, то что было а как бы я всего не сделал бы от меня, вот милитари, например, змея, видишь, вот у меня топы сидят. Жека Намывский, Акулаш, Коба, Шмидт, Эти все ребята просто бы от меня отписались. Потому что, ну, есть э, как бы: э, скажи, я не, ты, ты, понятие сливное. Я бы слился тогда, и все бы от меня поуходили. Поэтому мне пришлось. Либо я кушаю, как говорится, хлеб с медом, либо я ем хлеб с солью. Я, конечно же, выбрал, ебать. Ну, это тоже пожертвование: типа. Ты ж курицу ешь, да. яичницу, вы жарите ты знаешь а мне вы, ну, кажется подожди, что ты подожди. шутишь шо? нет а, ну, это шутка по-твоему чешуя я сейчас Ой. Просто не могу я не могу просто показать когда она плаща бегала понял потому что мне заблокируют <laughs> Бля, я уже не знаю шутка Просто <laughs> хорошо есть здесь видео ну типа видео есть когда когда прыгала коза у меня в телеграм-канале телеграм-канал Кабина 103. Но есть Леби. у тебя на старинке? Да, оно закрепленное все. Я ж почему перестал это на желание, потому что мне статью, статью въебали жестоко положение с варыдами, понял? Хорошо, что у меня хороший адвокат, он озадил это дело, что это было типа неправильное приготовление шашлыка. Подвели к этому, понял? То есть я не позаботился о том, что надо было делать это правильно. Я поняла. Я поняла. Вот так Неправильное приготовление шашлыка. Давайте еще один сыграем. Давай, давай. Погнали, девчонки Вот так вот Так что, если что хотите Вы же когда яйца все делаете, вы же не думаете о том, что там маленький цыпленок, блядь Да где Нет. там цыпленок, там желток Ну подожди, ну, подожди Кровик взял, сидела курица на яйце Человек взял, забрал яйцо, блядь Не дал созреть цыпленку, прикинь Ты его потом схавал Это же равносильная темка темка, ребят Да ну, все равно, там же не живой есть цыпленок ну, он же был бы живым. Ну он же не был, а там коза живая, бегала, Хорошо, мекала. ты ж курицу кушаешь? Курицу у свинину кушаешь. Так ты курицу кто-то убил? Ну так а ты ее съела, блядь. Она могла жить бы. А убили его почему? Потому что такие, как ты, хотели съесть ее. Видишь, цепочка. Цепочка. Артур, привет. И СМИ, спасибо большое. Богинька, спасибо большое. Спасибо большое, Даш. Слушай, а можно тебя спитать, как твое имя? Меня зовут Артем. Артем, как-то кабина мне как-то грубовато, говорит. Ну, кабина, ну нормально, конечно, похож на кабину. Да ну нет, милый такие мальчик. Нормальный Женя. милый мальчик. Как вы думаете, сколько мне лет, если честно? Женя. Женя я думаю, лет 32. Женя. 25 мне. Кто Женя? Мне не все пишут, что ты позвать Женя. Блядь, у меня чат, вот у меня чат он, он как бы и хороший у меня, понял? Чат. Но в то же время, Юрчик, здорово, но в то же время они такие с подъебом, ебать, тоже интересные люди, блядь, ребята подъебают меня, блядь, уникальные типы, конечно, тут 25 реально. тебе, больше. 25 лет мне. Подожди, 2001 года рождения, блядь, какие могут быть вопросы? Там... Женат. А? Аня, женат. ты спрашиваешь, женат, вопрос или факт? А ну не тих 45, вы же угоните 45. Брехло, брехло, сказала ты брехло. Не знаю, ребяточки, не знаю, как это не верите мне. Ну, на самом-то деле, это его фишка. А, 25 ему. Ты красавчик, 25. ты молодец, 25? если честно, да. 25 лет, ребят. Тебе 30. 25. Подожди. 30, это получается, если 30 лет, то это какого-то. Так 25-30. Подожди, стой. 26, это, 26 это, 2000, это 20 26 лет, это получается 2000 год рождения. Ну, да. а, 30, а 30 лет это какой год рождения получается? 1966 96 а, Нет, не 96 -го, 2001 -го года рождения. Да. <звук> Слушай, а расскажи, а как ты начал заниматься ТикТоком? Как ты ти начал видосы снимать? Ну, <звук> тобі... <звук> Паша, спасибо. Ну как ты начал снимать ТикТок? Сколько тебе понадобилось времени, чтобы ну, у тебя были свои люди? Ну, вообще именно, вообще именно в медиапространстве я с 2000, 2017 года типа снимал, снимал. В 22 году только стрельнул, что у меня, что у меня получились охваты большие. С 22 -го года вот так вот, в принципе, оно пошло. С 22 -го года. Как-то оно все Сейчас быстро прошло. пошло. Быстро прошло. Да. Паша, у тебя своя кальянна есть? Да, у меня своя кальяна есть, я открыл. Кстати, приезжайте, подудите. Меня уже позвали, подудите, кажется. Да. А где находится? Вишневом, вишневом ничего себе, не так столь далеко. А Анька, чула, едем в кальянну. кальяну, кальяну да, конечно. да, я вас на... Я вас, на курю нормально. Накурю вас кальяну. нормально. Я не курю. Я только а, пью. А, а, а она же не курит, блин, да. А, ты, так вот там слива есть, там бар есть, все нормально, там слива есть. Что ты бухаешь, как согласна. Кто, я? Да? Ну да. Я, я не пью. А ну вы, да, вы, вы, вы. вы. Я не пью. <звук> Куры, Поставил а, сундук на тысячу, на тысячу монет. Братан, огромное спасибо тебе за поддержку трансляции, мужик. Спасибо большое за поддержку вообще, от души. Ребята, топ-1 милитари, Поставил сундук, забираем для сундука, забираем наших топов. Я понял, да. короче, девчонки. Девчонки, класс. что я вам хочу сказать? Успехов хочу вам пожелать, да? Спасибо. Успехов. Чтобы вы нормально двигались, развивались правильно здесь. А чтобы мы здесь уже сидели, чтобы у вас уже были счета, блядь, по 35 тысяч. Готовы? Да Реально, дай вы бог. Просто, вы готовы к этому? Вы Просто вы внутренне к этому готовы? Ну, конечно. Почему нет? Не слышу. Вы готовы? Да нет. Ты не, Карина, Ирусь, вы готовы? Да. Точно? Да. Молодцы. Спасибо большое за сердечко. Молодцы, девчонки. Все, девчонки, всех благ. Мама, если что, стучитесь а, до связи тогда. Все, Женя, пока. Спасибо тебе да за ладно. игру и за знакомство. Да пока. Женя, пока. Артем, Паша. Женя, кто? Женя, его звать Женя. Называйте меня Артур, если что. Так нормально.